дивимося останню виставу. ну і Завершуємо марафон, підводимо підсумки. Які очікування від сьогоднішньої вистави? Мені здається, це такий солідний театральний колектив, що тут мусить бути цікава робота. тим більше глядачів багато, всі так налаштовані на позитив. Сучасний балет Дмитра Омельченка, Кармен та Хозе». Эта постановка отличается всем, и названием, и музыкой, и тем, что происходит в этом балете. Даже то, что это двухактный настоящий балет, не просто кормен там на 30 минут. Этот балет много лет назад, лет 30, поставил Алонце кубинец, и потом по всему миру пошел мода на этот балет Кармен Цюита. и все ставили, может быть, чуть-чуть другая хореография, но в одном стиле, в одном жанре, в одной драматургии. Но балетмейстер Дмитрий Амельченко и наш театр мы осмелились сделать абсолютно новый спектакль. Долго не решался браться за это полотно, потому что это, это ответственно. Ну, когда мне попросили задуматься, я первым делом решил прочитать Мэри Мэ. Это, в принципе, все решило. То есть я не читал ни либретто, я особо не смотрел другие версии специально для того, чтобы понять свою, свою Кармен, свою версию этого спектакля. Везде Кармен выступает главный, то есть Кармен-Кармен. Я хотел показать и Хозе тоже, потому что он тоже что-то чувствовал. И Мэри Мэй пишет как с его слов рассказ. Путешественник именно у Хозе спрашивал, что с ним происходило в жизни, и поэтому я решил его сделать равнозначным с Кармен. Ну, мне кажется, вот это вот и есть новое. напряженный был процесс постановки. От идеи до воплощения костюмов в голове, либретто и все остальное месяцев девять. В балете процентов 70 успеха – это музыка. То есть, естественно, все начинается с музыки. Только услышав какую-то музыку, ты можешь уже задуматься о какой-то хореографии. Если мне музыка не нравится, я не могу на нее ничего сделать. Музыку я взял сначала стандартную без щедрин, прослушал ее и подумал, что ну этого очень мало для того, что я хочу показать. Потом начал искать. Просто искать в интернете, просто слушать. И в итоге наслушал на почти что два часа. Без защедрин занимает где-то 30% только. Остальное занимают Пит Соло, -Лобас и другие современные композиторы. У нас есть замечательный человек Вадим Жаворонков, который мне очень сильно помогал. Он полностью на слух сделал все оркестровки всех произведений, которые я ему дал. Считаю, что это просто титанический труд. Тем более, что это были не классические произведения Пиццолы, например, это были обработки. И на слух подобрать это все, ну, просто идеально. слушается одно произведение 100 раз, 200 раз, 300, потом раскладывается на такты, и на это все рождаются потом какие-то движения, а уже в зале я эти движения воплощаю и переношу на артистов балета. Я не ставлю весь спектакль в один день. Трехминутный номер мы можем ставить три дня, четыре дня, можем ставить неделю. То есть есть такое, как не пошло. Пришел, посмотрел, тебе не понравилось. На следующий день ты подумал, поменял. И до сих пор мы меняем. То есть уже как бы премьера давно прошла. И ты смотришь уже по-новому на этот спектакль. И многие движения уже меняешь в репетиционном процессе. Другой стиль хореографии абсолютно. Образность, кармен совершенно иная, нежели в других спектаклях. Образность многих персонажей, кордебалета и таких персонажей, которых нет. Это Гарсио, это муж ее, это Тарер, абсолютно новая хореография. Ну и, конечно же, Хозе. Все на основе классики, на основе хореографии балетной, но с сегодняшним пониманием хореографии. Дмитрий Амельченко уже не первый спектакль в нашем театре ставит, и мы привыкли к его новому пониманию хореографии. И он нас, в принципе, ну, каждый раз удивляет тем, что он ставит, приносит что-то новое в лексике хореографической. Я вообще обожаю классику. Но современное так же интересно, как, как опыт, удовольствие получаю от того, что что-то новое, что-то создается по-новому, что-то ищем по образу, по хореографии. мало того, что это ближе к современному балету, хоть и в пуантах, и еще драматически очень сильный. То есть в классике мы больше задумываемся о технике, а тут в первую очередь ты задумываешься о драматургии и о образе, а потом уже о движении. Это не мой характер, не мой типаж, поэтому наверняка над этой ролью мне приходится больше работать. Вот. Как бы сойти с ума почему-то в Жизели не легче, чем сыграть стерву в карман. Таких страстей, как в кармане Хаса дома? Нет, у нас нет, не, мы не такие. Нет, Митя он вообще все в себе держит. Я, может, как женщина, да, много разговариваю, но разница в возрасте 7 лет может немного, но она мне не позволяет быть выше и громче, чем. с художником по костюмам у нас были, скажем так, проблемы. Ну, как бы его в принципе не было. Идея была моя. Зинаида Александровна, Лена нам помогала. Посмотри, вот расскажи костюм там, допустим, тебе этот там, такой нравится, этот ты оденешь, этот ты не оденешь, ну, в таком плане. Советоваться о движениях. Это же было в балетном зале, да, я говорю, ну, может быть, как изенсан, Инсан, может быть, так лучше, ну, тем более. Я женщина, у нас пальцевая техника, ему тяжело понять, как нам на план, так где выкрутиться, поэтому, может быть, в моих сольных кусках совещались. В плане либретто, всего остального, я, ну, нет. Мог дать музыку, тебе нравится. Вот это там, это вот на твою вариацию. Там, ну, ну, потому что, все-таки, может, потому что я жена, я дома могу сказать, это вот ты для меня не постарался. Немножко пустоты, но это пустота душевная, потому что выкладываешься очень сильно. И потом вот это вот все набрать заново очень тяжело. Ну вот видите, ресницы даже пали, колени болят. Но тем не менее... Это спектакль уже собирает какой шлак, и это очень приятно. Надеетесь на награду? На ну, я не могу сказать, что для меня это суть важна. Главная работа, если оценят, и безусловно, будет приятно. Конечно, я буду больше горда и рада за мужа. Вынашивать это все очень долгое время, и столько сил и нервов потрачено. Но это как его ребенок, поэтому, конечно, бы хотелось. Вы ювілейному фестивалі театрального мистецтва придніпров'яславна двадцять 2017. номінація краща жіноча роль у пластичній виставі вітання